Друзья, привет! Вы на канале Забара Family, и сегодня я покажу вам, как приготовить сыр фета в домашних условиях без использования каких-либо профессиональных гаджетов, таких как сыроварка или мармиты. Поверьте, сыр, приготовленный своими руками из настоящего фермерского молока, он имеет очень нежный, очень неперевершений смак. Непревзойденный вкус. Хорошо, поехали. Он имеет очень нежный, непревзойденный вкус. И еще, молоко лучше брать вчерашнее, а еще лучше позавчерашнее. Ну что, поехали. Итак, мы берем молочко. Молочко у нас уже пастеризованное, поэтому я его не проливаю через сито и через марлечку. Пастеризация проходит достаточно просто. Молочко нужно в течение очень быстрого времени нагреть до 65 градусов. И потом точно так же быстро его нужно остудить. Остудить его очень просто. Я, например, беру большой таз, наливаю в этот таз холодную воду и туда опускаю кастрюлю. Оно достаточно быстро остывает. Так, молочко у нас уже в кастрюле, сливок много, сливки плавают, будет вкусно. У меня есть вот такой вот гаджет, он незаменим в приготовлении сыра. Его можно купить в любом интернет-магазине, который занимается кулинарией и в частности сыроделием. Итак, наше молочко стоит, мы ждем 33 градусов, и после этого я покажу, что мы будем дальше делать, а дальше мы будем вносить заквасочку. Молочко нагрето у нас до 33 градусов, это самое время вносить заквасочку. Заквасочку и ферменты мы покупаем в интернет-магазинах, вот так они выглядят, в таком виде они к нам приходят. Их на самом деле, этих магазинов достаточно много, можете выбрать себе по душе, спросите, так сказать, у великого Гугла. Так, мы открываем наш пакетик, он герметичный. И тут вот такие вот две клевые штучки. Маленькая это закваска, большая это фермент. Фермент нам пока не нужен, мы берем заквасочку. Заквасочку нам нужно равномерно посыпать на весь объем молочка. Вот так вот мы посыпаем. Стараемся максимально всю душу из нее вытрясти. Вот. Оставляем порошочек буквально на 30-40 секунд, чтобы наша заквасочка набрала воду. И после этого аккуратненько перемешиваем весь объем молока, чтобы заквасочка распределилась. Перемешиваем снизу вверх. Стараемся захватить максимально все количество молочка. Вот. На этом этапе все. Мы накрываем молочко крышечкой. И поскольку мы сейчас говорим о приготовлении сыра в домашних условиях, и поскольку у нас нету сыроварки, считаем, у нас нет сыроварки, мы ставим кастрюльку в полотенечко простым бабушкиным способом, укутываем его как маленькую лялю, чтобы температура у нас не упала. Вот в таком состоянии у нас сырочек, будущий сырочек, простоит 60 минут. А мы буквально через секундочку вам все покажем. Вот молочко у нас постояло 1 час вместе с заквасочкой. Разворачиваем нашу пеленочку. Смотрите, если молоко у вас за это время остыло и опустилось ниже 32 градусов, то его лучше подогреть до 32-33 градусов. Ну, у нас все хорошо, у нас пеленочка сделала свое дело. Теперь мы берем фермент. Вот я вам его показывала, вот он в такой штучке. Растворяем его в прохладной кипяченой воде. Не надо сыпать фермент в чистом виде, он плохо растворится. Мы выливаем сюда фермент.
А также, поскольку мы молоко пастеризовали, мы выливаем сюда хлористый кальций. Хлористого кальция у нас буквально 1/4 чайной ложечки на 50 мл воды. Если вы делаете пастеризацию молока, обязательно добавляйте хлористый кальций, иначе у вас не получится сгусток. Выливаем сюда кальций. И опять все это перемешиваем плавными движениями снизу вверх, чтобы весь объем молока взял у нас наши поливочки. Вот, все, молочко мы перемешали. И опять мы его закрываем крышкой, укутываем в пеленочку и оставляем еще на 40-50 минут для того, чтобы у нас образовался сгусток. Сгусток — это уже почти сыр. Все, оставляем на 40 минут. Вот наше молочко постояло 50 минут. Я чуть дольше его подержала, на всякий случай. Вот. И вот смотрите, у нас образовался сгусток. Сгусток мы проверяем на чистое отделение. Мы его разрезаем и смотрим на сыворотку. Сыворотка у нас прозрачная. Это значит, что сгусточек у нас прекрасно сформировался. Теперь мы берем длинный нож или можем взять венчик или любой режущий предмет. Обязательно его нужно обдать кипятком, потому что у нас все-таки производство стерильное. И нарезаем сгусточек мелкими кубиками. Обязательно все нужно делать в стерильных условиях. Если вы занимаетесь сыром, не чухайтесь в это время, не открывайте дверцы шкафчика, не гладьте животных. Все-таки руки, хоть и в перчатках, должны быть идеально чистые. Вот мы делаем в одну сторону прорезы. И потом точно таким же способом мы делаем в другую сторону прорезы, чтобы образовались вот такие вот у нас кубички. В дальнейшем, когда мы будем размешивать зерно, можно будет эти кубики подкорректировать и еще подрезать, если будут попадаться крупные. Я сейчас покажу, как это делать. Вот мы в эту сторону нарезали. И теперь нам нужно сделать вот такие косые прорезы, чтобы прорезать полностью весь объем нашего сгустка в одну и в другую сторону. Конечно, будут попадаться большие, но мы их потом еще подрежем. Вот такое вот зерно у нас получилось. Вот смотрите. Вот, например, вот такие большие кубики мы вот так вот поднимаем шумовочкой и еще прорезаем. И вот так нам нужно будет его... Вот, смотрите, какие кабаны большие. В момент, когда мы нарезаем зерно и помешиваем, зерно отдает сыворотку. Поэтому нам нужно, чтобы кубички были максимально маленькие. И вот таким образом мы мешаем наше зерно 20 минут. За это время наши кубики отдадут сыворотку. После этого, после того, как 20 минут мы помешали и прорезали все, нам нужно будет оставить наше зерно в покое на 10 минут, для того, чтобы оно осело на дно и само начало отдавать сыворотку. Вот, а мы встретимся, когда оно уже успокоится. Я покажу, что мы делаем дальше. Ну вот, мы 20 минут мешали
наше сырное зерно и на 10 минут оставили его отдыхать. И оно все у нас осело на дно, и это прекрасно. Посмотрите, какое оно стало. Вот оно стало такое вот мелкая фракция зерна. Это потому что мы его вымешивали, оно отдало сыворотку и самоспрессовалось. Теперь у нас задача это все переложить в формочки. Вот у меня есть вот такие формочки. Это формочки для мягких сыров. Они также продаются в интернет-магазинах для сыроваров. А также у меня есть вот такой вот поддончик для сбора сыворотки. Вот. Знаю, есть некоторые сыровары, которые используют для этих целей котячьи лоточки. Ну, стерильные, естественно. Ну, в принципе, это система одна и та же. Мы перекладываем зерно в формочки. Формочки нужно заполнить доверху, потому что когда будет стекать сыворотка, оно, естественно, будет уседать. Вот. Вообще, сыр фета, как мне кажется, летом просто незаменим. Это самое вкусное, что может быть, особенно если положить это на кусочек хрустящего французского багета, положить сверху кусочек сыра, потом еще маленький кусочек помидорки и сверху все это аккуратненько полить домашним соусом песто. Вкуснее быть ничего летом не может. Ну и, как вы знаете, многие салаты знаменитые, они также используют сыр фета. На самом деле, один из самых простых сыров, как по мне. Его не нужно выдерживать несколько суток, потому что, допустим, твердые сыры, они все-таки требуют больше внимания к себе, их нужно переваривать, доваривать, выдерживать, прессовать. Вот. А сыр фета достаточно простой, и я думаю, в принципе, любому человеку, который не занимается этим делом профессионально, сыр фета подойдет для использования. Вот эти вот закваски, ферменты, которые я показывала, которые мы использовали, они на самом деле совершенно недорого стоят. Мы в Украине покупаем их, ну, может, гривен 15. Сколько это в долларах? 15 гривен. Ну, одним словом, это меньше $1 получается. Один пакетик закваски. Вот. Максимально собираем наше зерно. И вот когда мы полностью выберем все крошечки сырные наши, мы его оставим самопрессоваться и самоудаляться, я про сыворотку, оставим на ночь, ну, грубо говоря, на 12 часов. При температуре не выше 25 градусов. Вот, все, сырное зерно у нас собрано. А сыворотка у нас пойдет на сыр, как он называется? Брынза. Да, какая брынза? Сейчас, подожди. А сыворотка у нас пойдет на сыр рикотта. Это мы тоже отдельно покажем. Вот. Вот так вот у нас эта история выглядит. Можно накрыть марлечкой, чтобы туда не попали какие-то ненужные нам частицы. И встретимся через 12 часов. Я покажу, что из этого получилось. И мы будем отправлять его в соляной раствор для того, чтобы наша фета стала настоящей фетой. Ну вот, как всегда, у нас с приготовления сыра остается много сыворотки. Есть несколько вариантов использования сыворотки. Это очень интересный на вкус норвежский сыр брюност. Также немецкий сыр зибенкайзе.
ну и знаменитый итальянский рикотта. Сегодня я вам покажу, как сделать рикотту. Пока наша феточка отдыхает, мы сделаем рикотту. Итак, я нагрела сыворотку до 95 градусов на обычном огне. Здесь не имеет разницы, быстрый нагрев, медленный. У меня здесь 3 литра сыворотки. Я вливаю 50 миллилитров столового уксуса. И плавненько эту всю историю перемешиваем. Вот видите, сколько у нас еще в сыворотке белка осталось. Это и есть наша будущая рикотта. Вот она уже хлопьями берется, видите? Вот так вот мы слегка помешаем, чтобы уксус распределился по всей сыворотке. И оставим на 10-20 минут, чтобы наша рикотточка взялась. Далее мы ее будем перекладывать в рикоттницу. Это вот такая формочка. Она похожа на те формочки, в которые мы помещали фету, но она чуть меньше, и мы одеваем на нее сырный мешочек, так сказать, сырную шапочку, потому что у нас у рикотты будет очень мелкая фракция, поэтому, чтобы ни одна крупиночка рикотты у нас не убежала, мы одеваем сырную шапочку. Можно на самом деле, если нету рикоттницы, шапочек и так дальше, можно взять обычный дуршлаг, постелить туда марлю и сложить рикотту. То есть, как бы никаких проблем. Все, оставляем нашу рикотту на 10, 15, 20 минут. Будем поглядывать на нее. И после этого я покажу, как будем ее перекладывать в формочку. Ну вот наша рикотточка вся поднялась наверх. Конечно, с 3 литров молока ее получается очень мало, но как учебное пособие, в принципе, подойдет. Вот это вот все, что беленькое, это и есть наша рикотта. Вот она. Вот она такая пушистая у нас. Мы ее помещаем в шапочку сырную. Если делать сладкую рикотту, из нее очень классно делать чизкейки. Это и есть основа для чизкейков. Вот. Если делать соленую, как делают в Италии, ее можно смешать с солью, с чесночком, с зеленью, и она работает как намазочка. Вот из 3 литров молока получается вот такая маленькая грудочка рикотты. Конечно, если делаете из 10, 20, 30 литров сыворотки, у меня бывало такое, то получается полная вот эта формочка рикотты. Вот. Ну вот практически вся рикотта у нас собрана. А сыворотка, которая осталась, она у меня тоже не пропадает даром. Я на ней делаю закваску для французских багетов, для гречаных багетов. Гречаных. Также блинчики на ней очень вкусные, оладушки, выпечка. Все, куда добавляется вода, вместо воды я даю сыворотку. Поэтому у нас ничего не пропадает. Вот такая рикотточка получилась. А мы продолжим заниматься фетой. Вот наш сыр ночь отстоялся. Посмотрите, как он уменьшился в размерах. То есть помните, да, мы набирали полную формочку, и вот так вот он самоспрессовался. Достаем нашу головочку из сеточки. Вот она вот так выглядит, аппетитненькая. И помещаем в соляной рассол. Соляной рассол у нас делается так. Это 1 литр кипяченой воды и 100 грамм соли. Кто любит не сильно соленый сыр, можно дать 50-60 грамм соли. Ну, моя семья любит посолонее. Вот вторая головочка. Вот. В рассоле они у нас будут плавать 8-10 часов. То есть, если вы с ночи утром их достали, на день поставили в рассол, и вечером можете уже пробовать фету. Мы вам покажем, как это может быть вкусно. Ну вот, наша фета готова. И самое время выпить с ней бокальчик белого сухого.
Клево. И последний штрих – веточка лаванды. Вот такие 2 шарика рикотты с зеленью, чесночком и паприкой получились у нас из 3 литров сыворотки. Сейчас. Сыроватки. Сыворотки, правильно. Ну, я паруби был. Паруби? Паруби. Паруби? Да. Все, приготовились. Начали. И последний штрих – веточка лаванды. Вот такие 2 шарика рикотты с зеленью, чесночком и паприкой получились у нас из 3 литров сыворотки. Такой себе бонус. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Впереди много интересного. Пока!